Здравствуйте. Для выполнения задания вам понадобится сделать следующее действие. Для записи вашего голоса вам необходимо установить программу под названием Audacity. Прямую ссылку на данную программу и все сопутствующие файлы вы получите в указании к самому заданию. Итак, устанавливаем программу Audacity. Выбираем для удобства русский язык. Отправить ярлык на рабочий стол. Устанавливаем. Программа установилась. Запустить программу. Да, запустить. Для записи голоса вам понадобится специальный файл, точнее библиотека под названием lame.ints. Она позволяет записывать файлы и сохранять их в формате MP3. Ее нужно поместить в корневую папку самой программы. Открываем свойства программы с помощью правого клика мыши. Заходим в корневую директорию программы и прямо сюда просто добавляем файл lame.ints. Теперь нужно указать программе на этот файл. Заходим в параметры «Правка», «Параметры». Переходим на вкладку «Библиотеки». «Библиотека для поддержки MP3». Указать. Нажимаем «Обзор». В вашем случае программа, скорее всего, откроет корневую папку, и вы просто укажете на ней на файл lame.ints. Открыть. Окей. Закрываем программу, чтобы она заработала с новыми параметрами, и заходим в нее. Все. Программа абсолютно рабочая, полностью настроена. Теперь вам нужно записать тестовые фразы. Открываем тестовые фразы. Нажимаем на кнопку записи. И как в обычном разговоре, вы просто диктуете фразы. С обычной интонацией, с обычным ударением. Bing, Xbox, Google, Яндекс, деньги, Яндекс, Рамблер, новости, тестирование. Закрыть. На данном этапе файлы записались, теперь их нужно просто сохранить. Нажимаем на файл, экспортировать. И имя файла называем ваше имя, фамилии. В моем случае это Евгений Донской. Выбираем тип файла. Обязательно выбирайте файлы MP3. Нажимаем на «Сохранить». Это поле пропускаем и просто нажимаем на «Ок». Все, как вы видите, появился файл MP3. И этот файл MP3 вам нужно прислать на мою почту, которую вы увидели в конце этого задания. Все, на данном этапе задание выполнено, и если ваши данные нам подходят, мы с вами свяжемся и вышлем полную инструкцию, что делать дальше.